Привет, друзья! Меня зовут Анна Новикова, я онлайн-таролог. И сегодня видео немножко неожиданно, может быть, для вас. Расскажу вам немного или много о профессии таролога. Что из себя представляет профессия таролога, помимо толкования карт как такового. Сегодня она будет немножко домашней, как видите, я тут даже в домашней одежде, немножко накрасилась. Я покажу кухню работы таролога именно на своем примере, чтобы люди, которые хотят стать тарологом, зарабатывать на этом, поняли, что их ждет, что еще нужно учитывать. А те люди, которые, считают, что работа таролога это не работа, может быть, бы убедились в обратном. В любом случае, никому ничего не доказываю, не навязываю, рассказываю, какая это же действительность, да, что есть работа таролога как таковая, помимо чтения карт. Ну что, поехали. Мой рабочий день начинается достаточно рано и достаточно обыденно. Для начала я поднимаюсь в 6:39, одеваю ребенка, отправляю с мужем в сад, усаживаюсь за ноутбук, а вот у себя на кухне, может, видно, да, шкафы всякие вот эти. Обычно я включаю ноутбук где-то в 7:30, ближе к 8 часам утра, проверяю, естественно, там всякие почты, там вот это все, да, вот, и настраиваюсь на рабочий лад в плане того, что перетрясаю, что я сегодня хочу сделать. Не то, что мне нужно сделать, а что я хочу. Еще год назад я с ума сходила от своей работы. У меня было очень много работы, помимо толкования карт, помимо консультирования как такового. Я тратила на это безумное количество времени, нервов. Я вот именно не столько хотела что-то делать, сколько считала это нужным. Осенью прошлого года, 18-го, я от многого отказалась, перетрясла все свои приоритеты. Нисколько не испытываю чувств вины, если я просто лежу на диване и читаю книжку. Или я просто смотрю какой-то фильм, или иду погуляю с собакой. Или вообще ничего весь день делать не буду касательно работы, да, там, может быть, я проверю там несколько сообщений, там, и все, да, а все это время буду заниматься самообразованием, элементарно даже отдыхом, хобби каким-то, неважно. В конце 2015 года я стала мамой, и, естественно, я свела все свои консультации с режима очного на режим онлайн. Первую скайп-консультацию я провела через 2 недели после родов с ребенком на груди, на подушечке, так укладывала, в общем. Тупизм, больше никогда в жизни так делать не буду. С начала 2016 года я стала начитывать очень много литературы по маркетингу, бизнес-построению, брендообразованию, СММ. И у меня просто начало переть. Я увидела, сколько это дает возможностей, сколько это ресурсов и как вообще правильно продвигать свои услуги в интернете, даже если эти услуги эзотерического характера. Я увидела вот просто огромное поле для деятельности, у меня появилась сразу куча инструментов. То есть не просто писать, люди записываются на консультацию, вот вам очередной расклад шикарный, да? Нет, вообще подходить ко всему по-другому. Я стала практиковать, какие-то рубрики запихивать. И вышло так, что весь декрет 16, 17, 18 годы я пахала просто как канидзе, как конь. У меня каждый день была какая-то публикация в моей группе ВКонтакте. Группу я переименовала несколько раз. Сейчас она называется «Таро для новой жизни», так что, может быть, в момент, когда вы будете смотреть этот видос, она уже будет как-то по-другому будет называться. Публикации были каждый день. На каждый день недели была определена рубрика. Эта рубрика выходила, пост выходил в какое-то определенное время обязательно. У меня не было выходных в принципе. Казалось бы, баба в декрете сидит и спокойно возись с ребенком, смотри Лунтика. Но для меня декрет это был сложное состояние, потому что я очень социальный, активный человек, мне очень важно находиться в среде, в такой живой, активной, которая как раз-таки жила в Томске, да, постоянно все эти мастер-классы, какие-то тусовки, эти тренинги я вела по духовному развитию, я уж не говорю про то, сколько там друзей у меня, да, сколько байкерских фестивалей и так далее. Уйти в декрет, да, из такой острой социальной жизни для меня было вот просто камнем преткновения, что все, жизнь закончилась, все, сколько смертно, да. И чтобы не сойти с ума от вот этой монотонности декрета, да, я вот и уперлась в эту работу, поняла, что, собственно говоря, не обязательно было делать столько всего, можно было просто расставить приоритеты. Но я считала, что если я буду делать дофига, значит, это круто. Не круто. Но, опять же, делать дофига, наверное, все-таки продуктивнее, чем делать нифига. Сколько этих групп есть тарошных, в которых 20, 30, 40 тысяч подписчиков, а контента нет вообще. То есть, либо там подписчики сами выкладывают фотки, помогите растолковать расклад, да, вернется ли бывший, и такие-то карты выпали. Что, серьезно, что ли? По типу, доброе утро, хорошего вам дня, подписчики, спокойной ночи, хорошей ночи, подписчики. Какая-нибудь аффирмация мудрая, цитата от какого-нибудь мудрого человека, и что всякий такой бред. И я думаю, неужели не впаду вот эти картинки находить, писать вот всякие такие мудрые цитаты каждый час, даже 3 раза в день. Это же трындец. Я работала так, не с такими картинками каждый раз. У меня было, и сейчас есть
авторский контент, который я составляю только сама. Вот. У меня было тоже такое расписание, что каждый день, да, либо там в 8 утра публикация и в 12, и вот так, знаете, сколько публикаций в неделю, ты задолбишься это делать. Но я так долбалась 2,5 года. А вот что говорить про Инстаграм, который я тоже параллельно вела, и Facebook еще параллельно вела, ну, короче говоря, был тренинг. Это отнимало очень много сил, и сегодня я вам расскажу, как делать не стоит, и как все-таки делать нужно, если уж вы хотите быть профессиональным тарологом. Давайте сразу договоримся. Быть профессиональным тарологом – это не просто толковать карты. Быть профессиональным тарологом – это не бить себя пяткой в грудь, да, вот такую дырку, да, набивать себе и говорить, что я вообще мастер, росток. Быть профессиональным тарологом – находиться всегда в процессе. Я абсолютно не понимаю, неважно каких коллег, да, это будут тарологи, астрологи, нумерологи, неважно вообще, кем являются эти люди по профессии, которые говорят, что я мастер, я профессионал, все, я типа крутой, теперь буду заниматься чем другим, да, ну или там параллельно какой-то деятельностью заниматься. Как недавно одна дама написала, второй, я теперь мастер, девочка младше меня, да, даже по возрасту, мне 29. То есть я второй мастер, теперь я буду заниматься рунами. Дорогая моя, если ты сказала, что ты мастер, все, ты умерла как профессионал, просто как профессионал тебя нет. Быть профессионалом – это не конечная точка, это не результат, это процесс. Быть профессиональным музыкантом не то, что в один день ты проснулся, стал знаменитым, и все, теперь ты, короче, супер-дупер музыкант. Нет, это всегда находиться в поиске, это всегда новые исследования, всегда новый опыт. Казалось бы, то же самое вроде бы делаешь, но понимание глубоко, кругозор становится шире, инструментарий тоже становится шире. 33 навыка, еще новых 33 навыка и так далее. Вот это профессионализм, а не то, что сказать, я мастер, и теперь я буду рунами заниматься еще чем-то. Если хотите быть профессиональным тарологом, имейте в виду, что это процесс, именно процесс. И когда я называюсь профессиональным тарологом, я имею в виду, что я в процессе. У меня нет там 25 дипломов каких-то там, я не обучаю там 350 миллионов человек и так далее. Я нахожусь в процессе, я все время делаю что-то еще. Даже если я просто лежу на диване с книжкой, я все равно исследую что-то для себя и что-то на то, что пригодится в работе. Фух, много сказала, надеюсь, понятно. Первое, что нужно понять, для того, чтобы быть профессиональным тарологом, да, понятно, вы там научились читать карты, все у вас круто получилось, все такое. Но если вы ничего не сделаете для того, чтобы заявить о себе, ну, собственно говоря, никто к вам и не придет. Сарафанное радио, подружки, понятно, это все пройденный этап, ясен фиг, да? Надо заявлять о себе. Сейчас эпоха водолея. Уран, да, у нас и все интернет, и технологии высокие, и все там прочее, да? И очень странно, невежественно, даже глупо, почему такой дурацкий свет? Никого не смущает на заднем фоне полотенца и моющее средство. Очень странно и, как мне кажется, невежественно в нашем веке колоссальных возможностей, которые дарит интернет, надеяться, что высшие силы сами приведут к вам клиентов, вам ничего для этого не надо делать. Очень много возможностей, триллионы возможностей заявить о себе. Паблики, YouTube, всевозможные ретриты, семинары, вебинары, все, что хотите. Можно сделать дофига всего, чтобы заявить о себе. Можно сделать не дофига всего, можно взять только какую-то основную целевую аудиторию, нишевание, сделать все в этом духе, да, и работать на этих людей и всегда быть у них в топе, и всегда для этих людей отличаться, а не отличаться среди кучи других людей, которые делают все то же самое. Так вот, когда я, будучи в декрете, вот стала прокачивать свой паблик, да, свою работу как таковую, конечно, количество подписчиков возросло, и куча клиентов стала приходить, обращаться ко мне, да, посредством онлайн-деятельности моей, из совершенно разных городов, из разных стран. Я помню, ко мне обращались люди, понятно, из европейских стран, там, Казахстан, тот же самый, вон из Перу была клиентка, недавно совсем, вот буквально полмесяца назад из Японии, в конце прошлого года была из Норвегии, клиентка, которая говорила только на чешском и на английском, так что я ей провела консультацию на английском. Ну, мы друг друга поняли. Это самое главное. Так вот, вообще онлайн-деятельность вам очень сильно расширяет кругозор. Вам не приходится замыкаться на той целевой аудитории, которая имеется вот в вашем близком круге общения или круге общения там подружки-подружек, да? И уж тем более вам не приходится замыкаться на ценовой категории. Если вы живете где-нибудь в Залипупинске, уровень жизни может быть не айс, да, и если поставишь там 2000 рублей за часовую консультацию, тебе вот так вот пальцем в виска покрутят, скажут, ты что? Это же полная зарплата, то ли треть, да? Не брезгуйте в онлайн-деятельности, на самом деле это реально выход на новые рубежи, к новым клиентам, в конце концов. Ну, признайтесь, для чего вы работаете? Помогать людям красиво звучит. Для чего вы работаете, тарологом? Ну, понятно, чтобы деньги заработать. Я себе в этом сама долго не признавалась. Как призналась, стало гораздо проще.
Признайтесь, что вы работаете для того, чтобы зарабатывать деньги. Если вы скажете, я работаю только чтобы людям помочь, сколько заплатят, столько и ладно, забудьте про профессионализм. Просто работайте тарологом, только не называйте себя профессионалом, ладно? Но продвижение услуг начинаем со всех этих соцсетей. Я же говорю, у меня были ВКонтакте, Инстаграм, Фейсбук. От Фейсбука я отказалась, меня задолбал, он очень тупой, виснет постоянно, вообще неудобно, не знаю, как там люди работают. Инстаграм, я на него делала ставку, потом меня тоже это задолбало, поэтому я сейчас там 2 раза в неделю что-то публикую, и слава богу. Многие находят меня через YouTube, очень много людей говорят, я посмотрела ваши видосы, мне понравились, там все дела и так далее. Но большую ставку я, конечно, делала ВКонтакте, потому что я отсюда начинала, и уже много лет в моей группе, с декабря 2012 года, ну, и, конечно, мне удобно работать там, тем более там такой расширенный инструментарий, очень все очень классно. Надо продвигать свои услуги. Неважно, что вы создадите, профиль в Инстаграме, группы ВКонтакте, будет это какая-то страница в Фейсбуке, или я не знаю, где хотите, короче, вы это сделаете, и это будет ваша рабочая площадка. Так сказать, ваш офис, но онлайн-офис. Если у вас нет онлайн-офиса, а вас никто не устраивает. Создала группу ВКонтакте, все круто, определилась с целевой аудиторией, с нишеванием, с тем, что людям хочется, с тем, что мне нравится и так далее. И стала шпарить 3 года, как папа корова. Да? Но единственное, что как я находилась в декрете, я не могла вести прямые эфиры. Я с трудом записывала видео и выкладывала их еженедельно. Я выпустила 9 книг за 3 года. 10-ю недавно вот доделала. То есть я вставала в 6 утра, иногда даже немножко пораньше, чтобы писать тексты, чтобы проводить онлайн-консультации в письменном виде, да, чтобы монтировать видео, чтобы создавать курс, еще что-то. Короче, я делала прям очень много чего. За эти 3 года я очень сильно себя стащила, очень нервная стала, меня все стало бесить. И появился совершенно конкретный вопрос. Для чего я все? Очень много полезной информации, в ответ на которую я получаю в лучшем случае лайк, в еще большем лучшем случае это спасибо. Спасибо, как классно, это про меня. Да? И я стала соотносить с тем, что я вкладываю в свою работу, что я от нее получаю. И я поняла, что вкладываю я 80%, получаю 20%. Сейчас я этого уже не делаю. 2-3 публикации в неделю максимум, и то иногда даже одну делаю, и все. Перенасыщен рынок информации. Ее очень много. Вы куда ни зайдете, везде какая-то реклама, подпишись, оформи подписку, жми «Участвую», тут же ты получаешь рассылку, и эта рассылка приходит тебе снова и снова и снова, даже если ты вообще не помнишь, что ты на нее подписался, сейчас все взялось, да, информация обесценивается, люди вступают в 300 групп и не читают даже новости, те, кто читает, без конца себе репостят, это надо запомнить, на себе репостнуть, короче говоря, информации очень много. Люди не успевают ее всю переваривать, зачастую она просто лежит в загашниках. Да? До меня это дошло, и я подумала, а зачем мне тогда в этой гонке участвовать? В этой гонке, кто быстрее там окажется в топе у своей целевой аудитории? Если можно делать в своем спокойном режиме и выдавать информацию дозированно, порциями такими, чтобы люди успевали усваивать, да? Чтобы я не долбила их рассылкой, чтобы я не испытывала это ощущение неудовлетворенности, что я сделала. А в итоге там, лайк, спасибо. Я вот почувствовала, что сегодня я хочу, допустим, снять вот это видео. Я пошла быстро. Я почувствовала, что сегодня я не хочу ничего делать. Это не лень. Чем я буду вот снова и снова бороться за внимание своей целевой аудитории? Пусть лучше меня подождут с удовольствием, а не то, что будут мне отмахиваться, как от назойливой мухи, боже мой, на очередную рубрику придумала, она придумала очередной видос, я не могу это смотреть, некогда и так далее. Зачем это все делать? Зачем надоедать своим же клиентам, своим же потенциальным клиентам, своим подписчикам, если можно сделать как меньше, да лучше. Рекламу не делаю вообще. Надо, конечно, заниматься рекламой обязательно, потому что без рекламы в этом мире ничего бы не произошло, как сказал кто-то из великих.